еще одна остановка, друзья мои. Приехали мы на обед. Идите, занимайте места. А что, места только здесь? Тут же продают различную сувенирную продукцию. А вот и водопад. Это нижний уровень, в котором плавают, посмотрите, уточки. А вот и верхний уровень, вот вы видите. Гуси-гуси, га-га-га. Есть хотите? Они мне отвечают, да-да-да. За дополнительную плату можно купить все, что угодно здесь. Мороженое. Бир. И различные напитки. Как это выглядит? Вот то, что у вас стоят цены. Пиво, СС, 0,5. Фанта, кола, спрайт. То есть стандартные бутылки, да, чтобы вы не спрашивали. Стакан это еще что-то. Кофе заваривают по-турецки, кофе южный кафе. Сейчас к вам придут, делайте заказ. Где купаться? Где купаться? Вот, друзья мои, таинственный рай, на который нас привезли. Вот так таинственный действительно рай. Вот такие вот два водопадика. Это нижний ярус. И тут же внизу находится, трудно это назвать рестораном, скорее всего какое-то кафе, где нам дали перекусить. Давайте поднимемся на второй ярус, посмотрим, что там. Здесь, по всей видимости, можно искупаться, что некоторые делают. Давайте посмотрим. Ну вот. Ну что, вы уже согрели воду? Ага. Вода холоднющая. Теплая, ребят. Теплая? Вы нас обманываете. А глубина? Оп! И дна не видно, да? А можно прыгать там? Надо. И Хорошо. И быстро надо вылазить, да? Пойдемте поднимемся еще на один ярус выше. Вот такой вот обзор сверху.
Смотрите, какие ступеньки. Убиться можно. Это место называется таинственный рай. Видишь, посекание рыбешки мелкие. Какие смотри, плавают. Как вода? Горячая? Ноги не обожгите. Да, водичка рыбу. Anne öyle deme bak ne konuşuyor. Cumburlop böceklerin içine. Uzak durun öyle de. Bakalım. Собаки гавкают. Покушать пришли, наверное. Желающие искупаться в холодной воде все равно нашлись. Не страшна им ни холодная, ни горячая. Если меня хочет водопад зачем?
Ну вот, друзья мои, это был таинственный рай. Вот такие вот водопадики вы видели. Небольшие водопадики. Кто хотел, тот искупался. Нас накормили здесь обедом. Подали нам рыбу на выбор или курицу. Вот такое небольшое место. Посмотрите вокруг меня. Я вам сделал специально круговую панораму. Это была экскурсия «Таинственный рай». Вы были на канале Алекс Тревел. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Ждем вас на нашем канале. Всем пока-пока.